Основные летние мужские развлечения – это, конечно же, рыбалка и приготовление шашлыков. А любителям спорта – туристические прогулки и катание на велосипедах. Вы любите рыбачить? Я – да. Так давайте подберем инвентарь для комфортной рыбалки. От обилия рыболовных товаров на витринах, находящихся на территории торгового комплекса «Орбита», просто разбегаются глаза. Удилища, катушки, блесны, крючки, бесконечное множество прикормки и наживок не оставят равнодушным никого из пришедших сюда покупателей. И все это богатство, конечно же, хочется лично пощупать и проверить на прочность. Для настоящих увлеченных рыбалкой людей никак не обойтись без надежной вместительной лодки. А чтобы выбрать ее, безусловно, необходимо проконсультироваться у прекрасно знающих свое дело продавцов. Не замерзнуть холодными ночами на берегу водоема вам поможет теплый спальный мешок. От назойливых комаров и проливных дождей укроет надежная палатка. А разумно взятый в дорогу легкий и маневренный велосипед не даст заскучать остальным членам вашей компании, в случае, если они не столь сильно увлечены рыбалкой. Важным моментом в подготовке к загородной поездке является тщательный выбор одежды, позволяющий защитить вас и ваших спутников от неблагоприятной погоды и укусов опасных насекомых. Ваше тело должно быть максимально защищено от контактов с внешней средой, а одежда комфортной и удобной в любых погодных условиях. В этом сезоне мы можем предложить энцефалитные костюмы хорошего качества, московские. Отличная защита от клеща, от мошки. А также мы можем вам предложить отличные влагостойкие костюмы «Гроза». Они вас защитят от дождя и ветра. Длительные поездки обязывают путешественников очень серьезно относиться к питанию и процессу приготовления походной пищи. Посуду для таких случаев, безусловно, нужно приобретать качественную, способную переносить любые походные условия и быстро устанавливающуюся в случае необходимости. Для рыбалки идеально подойдут треноги и котелки для ухи, а для семейного загородного отдыха – коптильни и мангалы. Вполне допускаю, что после таких активных выходных ваше авто может немножечко захворать, но будьте уверены, вернувшись в город, на орбите вы сможете купить нужную вам запчасть. Ведь орбита – это все товары для вашего удобства, собранные в одном месте, прямо на выезде из Челябинска. Купив все это в одном месте, я существенно сэкономил свое время и теперь полностью готов ехать на природу. А вы готовы?